Что стучит, что гремит, что на вашем пороге стоит. Вот такой у нас сегодня с вами будет вопрос для кофейной гущи. Мы посмотрим ответы, самые интересные, самые важные для вас на сегодня. Итак, подумайте, пожалуйста, о себе, загадайте себя, а мы тогда с вами начнем рассматривать ситуации. Итак, самое главное, что я увидела на вопрос, что стучит, стучится в вашу жизнь, либо в вашу дверь буквально, да, какой-то мужчина. Мужчина здесь обрисовался как человек на троне, человек с какой-то короной, ну и человек, может быть, при власти, либо такой при хорошей должности, какой-то у него статусный человек. Человек может быть как эгоист. Человек прежде всего думает о себе, о своих интересах, о своих каких-то там вопросах и ни на кого не обращает внимания. У него главное рост, постоянный рост какой-то, да, максимум чего-то добиться в жизни. Получать, не знаю, там деньги и создавать эти деньги, какие-то большие деньги, что ли. Может быть, какой-то начальник здесь, человек с какими-то невероятными, сильными, хорошими связями, да. Вот, поэтому здесь такой вот мужчина, кстати, внешне нос какой-то необычный, почему-то идет именно акцент на нос, небольшая корона на голове, лицо такое полновато, может быть маленькое, и сам внешне он может быть небольшого роста, да, и вот именно с животом. Вот этот человек как-то будет в скором времени в вашей жизни. Либо у вас ожидается разговор, какой-то диалог, встреча. Может быть, вы к этому человеку будете обращаться. Может быть, это шеф-начальник ваш, человек, на которого вы можете работать, да. Ну, то есть какая-то такая ситуация. Но сам по себе человек очень негативный. Очень негативный. У человека такое впечатление, что, знаете, есть все, он может себе ни в чем не отказывать, жить в роскоши, но человек очень несчастлив. Человек несчастлив, почему? Потому что он без отношений. И с таким человеком, как правило, очень тяжело построить любовные отношения. Вот это вот я увидела. Смотрите, также здесь я увидела два человека, женщина-мужчина, которые вроде бы как в паре, они связаны вместе, да, то есть вы, если это ваш образ, да, то есть если у вас есть любовные отношения, у вас есть партнер, то как-то вот этот человек, мужчина взрослый, может повлиять на ваши отношения. Может быть, это будет третий человек, который, например, как-то разругает вас с вашим любимым человеком. Может быть, это чей-то отец, да, например, ваш, либо вашего партнера, кто будет против ваших отношений. Это может быть также начальник, который не захочет соглашаться на какие-то ваши условия. Либо, например, вы будете обращаться, к примеру, если это начальник, да, может быть, вы, либо ваш партнер будет обращаться к начальнику, к шефу, например, дай мне там пару выходных, либо там отпуск и так далее, да. Почему-то идет какой-то отказ вот именно вам, либо вашему любимому человеку. Вот тут такая четкая ситуация, потому что вы остаетесь недовольны после какого-то разговора, диалога вот с этим таким вот строгим, серьезным мужчиной, взрослым. Либо, например, из-за третьего человека вы можете разругаться со своей второй половинкой, например, да, потому что здесь какая-то, ну, непонятная вот ситуация. Именно вот этот человек, он здесь засел, смотрите, живот такой большой, рост маленький у этого человека, нос тоже непонятный какой-то. Ну, вот очень интересная здесь ситуация. Следующий момент. Что стучит? Вас ожидает опять же встреча. Вот вы, еще два человека. То есть вы можете обмениваться какой-то информацией. Но здесь как-то будет сложно договориться. Либо прийти к одному мнению. Да? Либо, например, у вас свое мнение, у другого человека свое мнение, у третьего человека вообще там свое мнение. И вы не сможете как-то о чем-то договориться. У кого-то из вас может быть ситуация, когда вы можете как разорвать с кем-то связь, общение и уйти просто, как, знаете, своей дорогой. То есть каждый уходит по своей тропинке. Вот как-то так. Вот. Следующий момент. Смотрите, вас ожидают какие-то дальние дороги. Дальние дороги, но здесь такая ситуация, когда дальняя дорога, это может быть даже куда-то далеко-далеко, это может быть даже другая страна. Но знаете, в чем здесь такой интерес? То, что у вас эта дорога состоится, но здесь такое впечатление, что либо может отложиться, например, да, либо по времени будут откладывать рейс какой-то там, я не знаю, поездку. То есть какие-то могут быть загвоздки, такие несерьезные, но, например, вы планировали в одно время приехать, а приедете в совершенно другое, например, понимаете? Вот именно из-за этого момента у вас может быть такое, как раздражение, недовольство. Также у кого-то из вас будет рвение куда-то выбраться, куда-то
помчаться в какую-то, опять же, дорогу резко, неожиданно для вас. Может быть, какую-то вы информацию получаете, после которой вы прям стремитесь куда-то вперед в какую-то дорогу. У кого-то даже такая ситуация. Так, смотрите. Следующий момент. Здесь четко вижу ситуацию, когда... Так, мы уже смотрим, что гремит, да? То есть это вот-вот что-то произойдет. Смотрите, вы в скором времени взберетесь на какую-то гору. То есть здесь наконец-таки решится какая-то проблема, какие-то сложности, какие-то вопросы, которые вы не могли решить длительное время. Поэтому здесь я вижу, что вы можете в ближайшее время действительно как разобраться с какой-то давней ситуацией. Для вас самих это может быть какая-то неожиданная ситуация, да, но я вижу, что долгожданная. Долгожданная, потому что вы долго к чему-то шли. Может быть, к какому-то счастью. Ну, смотрите, у каждого счастье свое, но по этой небольшой горе, что я могу сказать? У кого-то там может быть какой-то, знаете, как договор, контракт, вместе сотрудничать, работать на кого-то, либо работать где-то. Может быть, это счастье будет из-за работы, да. Может быть, вы наконец-таки найдете себя в какой-то сфере. Вы наконец-таки можете найти именно ту работу, в которой будете находиться очень долго, да, и будете получать от этого удовольствие. А у кого-то счастье заключается именно в доме. Вот именно в доме, что что-то наконец-таки у вас решилось, двинулось с мертвой точки. Вы наконец-таки к чему-то уже пришли. Вот это вот к вам гремит, то есть какое-то долгожданное счастье. Так. Смотрим дальше, что здесь у нас. Ох ты ж, посмотрите, какая крыса здесь. По недавнему прошлому у вас мог состояться неприятный, опять же, разговор, неприятная встреча, неожиданная, резкая, внезапная с кем-то. Что как будто бы, знаете, молниеносно кто-то мог войти в вашу жизнь, постучаться в вашу дверь, дать о себе знать кто-то. Я не могу сказать, что вы знаете этого прям человека, но здесь кто-то обрисовался как крыса-мышь. Может быть, действительно человек схож на крысу, да, там нос, глаза большие, может быть, кто-то светлый, со светлыми глазами. То есть здесь по недавнему прошлому я вижу, у кого-то из вас был неприятный разговор, встреча с какой-то особой. Ну и также вот эта вот крыса может указывать на то, что могли как-то негативно на вас сказываться вот какой-то человек, какие-то люди. Также у кого-то по прошлому мог быть как обман по деньгам, финансах, кража, что-то могли потерять, либо у вас могли украсть. Ну, что-то неприятное такое было. Переживания были, много думок было. Так, следующий момент, смотрите. Также вижу, что в ближайшее время вы будете прятаться от кого-то. В буквальном смысле, да. Либо вы не захотите с кем-то что-то выяснять, обсуждать. Либо, например, кто-то появится в вашей жизни, что вы не захотите впускать какого-то человека, например, в свою жизнь, не захотите контактировать. Будете просто либо избегать, либо ставить кого-то в блок, да, в блокировку. Вот, захотите заблокировать. Вот такая чашечка у нас получилась. В принципе, она светлая. И на вопрос, что на пороге стоит. Что на пороге стоит. Более приятная жизнь, более светлая жизнь. Какие-то перемены у вас здесь глобальные начинаются. Знаете, такое впечатление, что сейчас мало чего от вас зависит. Сейчас вот как должно быть, да, так оно все и будет складываться. И независимо от того, хотите вы чего-то или нет, сейчас будет в вашей жизни именно так, как должно быть, так, как прописано на линии вашей судьбы. Вот это вот я вижу. Поэтому здесь на пороге у вас большие-большие перемены. У кого-то в доме, у кого-то в личной жизни, в паре. Будем дальше смотреть. То есть здесь, видите, как я вижу как некий штиль. То есть, либо если вы в отношениях любовных, у вас все замечательно, все хорошо, вас любят, вы любите, да. Значит, здесь нам может чашечка указывать на то, что в вашей жизни наконец-таки будет какая-то гармония, радость, будет вам хватать и внимания, и любви со стороны вашего партнера. То есть жалоб я здесь никаких не вижу. Наоборот, все будет у вас намного лучше, да.
Также смотрите, если, например, меня смотрят те люди, кто находится без отношений, я вижу, что в принципе в вашей жизни пока что ничего не изменится. Идет какой-то штиль, тишина, покой, просто жизнь для себя. И здесь даже, знаете, я не вижу даже в мыслях, чтобы вы что-то планировали, там с кем-то встретиться, еще что-то. У многих из вас отыграется ситуация, что на пороге у вас просто как тишина. Вот такое чувство, что возьмете какой-то альбомный лист, просто чистый, да, и вот вы даже не будете планы расписывать, просто будете смотреть на этот альбомный лист, да, и думать, а ведь у меня пока желаний нет, а меня вот так вот устраивает. Вот я одна, да, а меня все устраивает. Такое впечатление, что либо вы стремитесь к какому-то одиночеству, да, либо у вас приходит осознание того, что лучше быть одной, чем с кем-то, кто на вас плохо влияет, кто вам постоянно нервы парит, да. То есть у кого-то даже такой момент. То есть, с одной стороны, идет как хочется начать новую жизнь, да, вот как с чистого листа, но тем самым вы ничего планировать не будете. Вот как будто бы вам, может, необходимо как отдохнуть, побыть наедине с собой, погрузиться в себя. Может быть, вы начнете больше заниматься с собой, да, будете больше внимания уделять себе. То есть у вас даже не будет каких-то больших планов на ближайшее время, потому что здесь хочется даже как-то, знаете, чтобы в вашей жизни как-то все успокоилось. Вот это я вижу, вот это у вас на пороге. Так, следующий момент. Угу. Так, смотрите. Ой, здесь я вижу кого-то, прям какой-то праздник намечается. Это может быть семейный праздник, да, очень много собачек здесь обрисовалось, то есть это могут быть какие-то праздники в семье, дни рождения какие-то там, да, какие-то еще события. Либо это может быть событие именно вас, которое касается, да, именно что с вами связано. Вот, может быть, вы будете кого-то зазывать к себе, может быть, отмечать что-то будете, собираться с кем-то будете. Это у вас на пороге. Вот это у вас на пороге. Также, смотрите-ка, здесь вижу у кого-то на пороге переписка, разговоры с какими-то друзьями, давними друзьями, но с кем, возможно, у вас не было длительное время общения. То есть здесь на вас уже даже косо смотрят, потому что вы как-то закрылись, да, вы им, возможно, не даете себя знать, но кто-то вот очень бы хотел бы с вами пообщаться, и, возможно, именно на пороге у вас общение, разговоры, переписки вот с давними друзьями. Потому что здесь я вижу, заинтересованно есть у кого-то к вам, но вы как-то не даете себе знать. Может быть, у вас свои проблемы, заботы какие-то, да. Так, смотрим дальше. Смотрим дальше, что тут у вас еще на пороге. Что у вас на пороге, что у вас на работе. На работе, опять же, знаете, у меня такое чувство, как есть какой-то человек-стукач. Вот в прямом смысле. Потому что здесь четко увидела, как какие-то люди на вашей работе притворяются друзьями, такими честными, искренними, улыбаются вам. А на самом деле здесь кто-то заныкался, какой-то стукач. Потому что я видела образ собачки, который вот один глаз вот следит за вами, да, а другого как нет. Поэтому здесь, скорее всего, вот в вашем коллективе заныкался какой-то стукач. Поэтому будьте очень внимательны, бдительны, меньше болтайте и меньше кому-то что-то говорите, потому что вас могут в любой момент подставить. Это у кого-то из вас идет такая ситуация. Также, смотрите, здесь я увидела семью, которые куда-то будут отправляться. Вот именно семья. Это можете быть вы со своими детьми, со своим мужем, либо это может быть, например, вы, ваши братья, сестры, там, родители, что вы куда-то будете вместе отправляться в какую-то дорогу. Потому что здесь вижу, что долго вы чего-то ждали, наконец-таки можете вот отправиться куда-то вот именно с семьей. Может быть, это отдых какой-то, может быть, это какая-то дальняя дорога, но именно как-то вместе. Вот это я увидела. Вот такая у нас чашечка получилась. Всем вам большое спасибо за ваше внимание. Всех вам благ. Будьте все счастливы и здоровы. Всем пока-пока.